Привет всем! Сегодня я вас приглашаю на 4-минутную прогулку из жизни города Филадельфия. Это моя видеозарисовка. Вы видите Сити Холл Филадельфии. Наверху это монумент Пенна. Пенн был основоположник штата Пенсильвания. Это наша Филадельфийская академия искусств. Филадельфия – это первая столица Соединенных Штатов. Здесь была подписана Декларация независимости в 1776 году. Нам в этой прогулке поможет Брюс Спрингстин, который споет песню «Streets of Philadelphia». Это песня 90-х годов, а я приехал сюда в 1989, поэтому мне эта песня очень приятна. Мы пройдем по маленьким и большим улочкам и увидим фонтаны, увидим, это Cherry Street, увидим разные интересные места. Ну, это быстрая такая зарисовка. Если у кого-то есть какие-то вопросы, пожалуйста, обращайтесь здесь или в Фейсбуке. Спасибо. I was bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. Saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia? Like stone, I heard the voices of friends vanished and gone. That night I could hear the blood in my veins, just as black and whispering as the rain on the streets of Philadelphia. Gonna greet me. It's just you and I, my friend. And my clothes don't fit me no more. I walk 1,000 miles just to slip this ski. The night is falling, I'm lying awake. I can feel myself fading away. So receive me, brother, with you faithless kiss. Or will we leave each other alone like this on the streets of Philadelphia? Это называется casual walking. Я специально вам не показывал самые красивые места, а чтобы мне никто не завидовал. А вообще, хотите посмотреть красивую Филадельфию, приезжайте. Welcome to Philadelphia. Пока-пока, друзья. Чао.